thank Компьютеризированная машина для нанесения термопластического клея загибки краев деталей верха обуви. Тип COM42FM, производство Италии. Ширина загибки регулируется от 3 мм до 7 мм. Скорость вращения регулируется от 0 до 2500 оборотов в минуту. Также возможно регулировать шаг загибки, который регулируется от 0 до 5,5 мм за один ход. Скорость, регули... Скорость загибки регулируется от 0 до 256 мм за секунду. Как я уже сказал, машина полностью компьютеризирована. В памяти может хранить до 48 программ. Вот сейчас включим машину. Сначала машина сама себя тестирует. После теста, если все отлично, ошибки никакой не выбивает. Машина приступает к расплаву, к, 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 к нагреванию клея. На машине есть, как мы видим, 5 панелей. Вот первая, вторая, третья, четвертая и пятая. Каждая панель отвечает за свои функции. Ну, начнем с первой панели. Это панель память называется. То есть здесь я думаю все понятно. Здесь есть 48 ячеек памяти. В каждую из ячеек можно вводить свои параметры, любые параметры на машине. Вот, например, сейчас первая программа. Вот, скажем, скорость 200 оборотов в минуту. Меняем вторую программу. Вот я еще изначально перед этим установил 1350 оборотов в минуту. То есть в каждую программу, в каждую ячейку памяти можно вводить свои параметры. Таким образом, очень удобно, если часто меняются заготовки, часто меняется работа не надо каждый раз машину перестраивать. Можно выбрать конкретную заготовку с конкретной ячейкой памяти и, пожалуйста, приступайте к работе. Машина запоминает, как я уже сказал, 48 ячеек памяти. Кроме того, после выключения машины все настройки сохраняются. Могут храниться до полугода. Есть автономное независимое питание на платах компьютера, который встроен в эту машину поэтому не страшно, даже если машина не включается около полугода. Ну, начнем, пожалуй, с панели для клея. Вот она отдельно. Значит, на этой панели у нас указывается фактическая температура бака для расплава клея. Указывается температура, которую мы задаем. То есть при каждом нажатии мы можем повышать температуру в баке. В данном случае сейчас у нас стоит 130 градусов. А фактическая 91 градус при нормальной работе машины при нормальном использовании клея нормальной марки стандартной температура должна соответствовать примерно 150 градусов плюс минус это уже зависит от самого клея дальше на панели клея у нас есть режим температуры лапки то есть мы можем отдельно подогревать или охлаждать лапку до той температуры которая нам нужна примерно это должно соответствовать 5-6 светящимся светодиодиком при нормальной температуре. Вот лапку мы сейчас увидим. Вот лапка, которая, вот эта вот лапка, она нагревается отдельно. То есть с помощью вот этих вот режима вот этого. Дальше у нас есть дозировка клея. Ну тут все понятно, я думаю. Дозировка клея, то есть количество клея на один проход, на один шаг машины, на один оборот. Ну, также мы можем увеличивать, уменьшать этот параметр. Ну и кроме этого есть задержка клея. Задержка клея означает по умолчанию, значит здесь когда горит один светодиодик, задержки клея у нас нету. То если мы будем добавлять, то есть два светодиодика, три и больше, соответственно означает при двух светодиодах первый проход, первый оборот, материал подается, но клей не подается. То есть задержка клея включается при одном, на один оборот. Два, три светодиода, соответственно, два оборота. Четыре светодиода, соответственно, три оборота и так далее. То есть это удобно, когда в начале деталь не должна нам проклеиваться, а должна проклеиваться где-то примерно там со второго, третьего, пятого, десятого стежка, пятого, десятой подачи. Следующая панель называется подача обрабатываемой детали. На этой секции указывается, на этой панели указывается режим работы, который можно установить для загибки одной обрабатываемой детали. То есть по умолчанию машина, если мы нажимаем на педаль, если мы нажимаем на правую педаль, как на обычной швейной машине, на ход машины, машина будет по умолчанию использовать среднюю колонку. То есть в данном случае у нас стоит 200 50 или там 300 оборотов, сколько мы поставим оборотов в минуту. И шаг подачи. Длина подачи мы тоже можем менять. То есть за один оборот от 3, как я говорил, до 7 миллиметров. Внешняя дуга и внутренняя дуга, которую мы видим с левой и с правой стороны, при загибке у нас будут включаться только в том случае, если мы во время загибки, то есть при нажатии правой педали, мы нажмем левую педаль. Левую педаль можно нажимать как на пятку, так и на носок. Соответственно, будет выбираться или внешняя дуга, или внутренняя дуга. Это удобно очень, когда заготовочка у нас неровная, и надо сделать поворот на заготовке. Соответственно, надо скорость увеличить или уменьшить. Ну, как практика показывает, загибается, допустим, на скорости 1000 оборотов в минуту. На каком-то повороте, на внешнем повороте нам надо немножко притормозить, то есть скорость уменьшить, потому что на поворотах очень неудобно загибать. Соответственно, мы нажимаем на носочек левой педали, и скорость у нас уменьшается до этих вот параметров, которые у нас написаны на внешней дуге. Ну и если мы нажимаем на пятку, соответственно, параметры вступают в силу, которые в правой колонке, то есть внутренняя дуга.